Здравствуйте все, спасибо вам за подписки. Это стимулирует меня снять еще одно видео. В этом видео я хочу поделиться своим рецептом лекарства. Ну, даже это нельзя назвать лекарством, вкусного напитка, который является и лечебным. Он вылечит ваш кашель, а также укрепит ваш иммунитет. Для этого вам понадобится имбирь, лимон, корица. Корица является хорошим антимикробным средством, отхаркивающим средством. Лимон и имбирь – хорошие иммуностимуляторы. На пол-литровую чашку нарезаем половину лимона. Ингредиенты по количеству, по вкусу. Кто-то любит поострее, кто-то любит помягче. Имбирь я люблю слайсами, можно натереть на терку. На пол-литровую чашку я беру чайную ложку корицы. Хорошенько передавить лимон, чтобы он пустил сок. Залить кипятком. Накрыть тарелкой. Подождать 10-15 минут и можно пить. Это не только вкусно, но и очень полезно. Через 10-15 минут ваш напиток готов. Его можно перелить в чашку или стакан. Пить теплым вместе с медом. Это вкусно, ароматно, полезно, лечебно. Будьте здоровы!